Знаешь, что я порекомендую всем своим пациентам? Как пульмонолог я всегда говорю, вакцина от пневмокока – это must. Пневмококковая инфекция – это не шутки. Она может вызывать пневмонию, отит, менингит и даже сепсис. ВОЗ считает ее одной из самых опасных инфекций, особенно для детей и пожилых людей. Но вот что важно. Вакцинация может предотвратить большинство случаев заболевания. А представляете, многие взрослые даже не подозревают о рисках. Если у вас есть хроническое заболевание легких или возраст старше 65 лет, вакцинация просто необходима. Существует два варианта вакцины. Обсудите план вакцинации со своим врачом на следующем приеме. Это действительно важно. Здоровье – это то, что стоит нам всем беречь.